там на дереве, вот, кружочек. Это то ли лишайник, то ли что-то выросло в виде кружочка. Сейчас я буду тренироваться вот туда стрелять. Телефон вот здесь закреплю. Прямо в кружочек. Вот с первого выстрела прямо в цель. Новичкам везет. Пойдем посмотрим, что ж я там настрелял. Блять! Это было страшно. Тут в ветку, тут ниже, сюда. Вот это первый выстрел. Прямо в это пятнышко. Вот хороший был чуть выше. Здесь, там. И много вот сюда. Справа мимо пролетело. Посчитаю, сколько шагов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18. Вот отсюда я стрелял. Большие шаги, грубо говоря, 18 метров. Ну вот пятнышко. С 18 метров. Нормально.